совок есть комплектный и небольшой ключик, дробь кочерга можно еще использовать, но тут уже на вкус и цвет, соответственно, ключ достаточно удобный. Дверца у нас автоматическое запирание имеет, но об этом чуть позже. В принципе, регулировать им можно все достаточно свободно. И что интересно, мы заметили, это все может удобно устанавливаться в дверцу снизу отопительного прибора. Ну и инструкция по эксплуатации и установке здесь также присутствует. Так, давайте это все обратно сложим. Нам это пока что не понадобится все. Это просто для ознакомления. Так. А теперь давайте пройдем чуть выше. Небольшая техническая заметка. У нас тут притопочный лист немного страдает.